Всем привет, компания Штукатур ВЛ. Сегодня мы завершили объект по оштукатуриванию на жилом комплексе Адмиралтейский. По-моему, он так называется. В общем, вон она наша машинка. Вон она. И мы сейчас будем перевозить. Ну и, соответственно, параллельно мы сдадим объект. Наверное, Сергей сегодня сюда не приедет. Вот по причине того, что мы приехали. Так что сейчас сдаем объект и переезжаем на новый объект на улице Мусорского. Это что-то район Академгородка. Погода, конечно, у нас такая себе. Но 18 апреля, в принципе, всегда такая погода, сколько я себя помню. Машину помыл. Баста. Опять грязная, но ничего страшного. Всем хорошего дня и классной пятницы.